Вы так же, как и я, покупаете морковь в магазине и храните просто в холодильнике, но часто бывает, что она у вас там вянет, то берите это на заметку. Я это подглядела в интернете и уже, как говорится, результатом довольна. Вот смотрите, покупайте морковь, хорошо промываете, обрезаете, чистите, обрезаете с двух сторон вот эти кончики и укладываем в пакет и так вот это плотно закрываем. Вот здесь эта морковь тоже была. Это лежит у меня уже неделю. Смотрите, какая была, такая осталась. Не знаю, как долго хранится. Неделю точно, 2 недели точно. Третью неделю еще 3 недели не держала. Но в любом случае вы за 3 недели эту морковь всю используете. Поэтому берите на заметку. Это правда очень классно. Не будете выбрасывать морковь.